Сегодня мы будем играть в игрушку под названием Castle Cats. Мы уже в нее играли, но там было плохо слышно мой голос, и мы поиграем сегодня в нее заново. Давайте же запустим эту долгожданную нашу игрушку. Так, ждем загрузку. И как мы должны, я подготовила для вас тут квест. Ну, я имею в виду анимацию, где разговаривают коты. И мы сейчас ее пройдем. Нажимаем играть. Ждем загрузку. Если будут какие-то посторонние звуки или что-то еще, это у меня дома родители или телевизор или кот или мой братик шумят. Так, реклама, новости. Ну, так, настройки нам тоже не нужны. Что ж, заходим. Вроде бы тут должен быть разговор. Почему нету? Блин, а я его пропустил. Ну ладно, давайте же посражаемся пока что. Значит, другой пройдем. У нас тут есть еще другой, где Конан превратился в злого. Я не помню, как его звали там, но его звали точно не Конан. Так, это что-то я куда-то ничего не залезла, не обратите внимания. Так, дальше деремся. Надо эту кнопочку, мне кажется, убрать вот сюда, чтобы она нам не мешалась. Деремся. Нам осталось еще чуть-чуть, ребята. Так, давайте. Мы с вами молодцы, давайте. Убиваем. Мочкарим. И мы прошли. Видео окончено. Ну, тут, по-моему, должен быть разговорная анимация. Или нет все-таки? Ладно, забираем нашу награду. Нам дали 331 золотишко, 380 XP, это опыт, и один драгоценный камешек. Мы вернулись, Кэп. Что вы видели? Целую кучу плохих парней. А еще мы видели, как они стояли большой каменную статую. Не знаю, что вообще происходит. Гигантская статуя? Что это может быть? Возможно, они строят голема. Голема? Что это? Опасная боевая машина. Если это так, то мы должны уничтожить его. Мы пойдем. Что? Мы? Да, мы уничтожим. Так. Это мы с вами прошли. Давайте тебе тогда призыватель драконов. Вот сюда. Кейси и Леонард. Начать квест. Так, он стал суперзлодеем. Да, и нам нужен супергерой, чтобы его остановить. Это правда, Кэтнис? Это кажется странным, но да, это так. Поберегитесь, граждане. Кажется, вы попались моему заклятому врагу, металлоцапке. Ты думаешь, это она сделала что-то с моим братом? Скоро всего металлоцапка, видимо, хотела себе, извините за неправильное прочитание, помощником. И она поймала твоего брата против его же воли. А ты знаешь, где эта металлоцапка? Кстати, кто ты такой? Я великий, могущественный, справедливый кот. И я всегда знаю, где искать эту злодейку. Если хотите, вы можете быть моими. Погодите. Кто этот кот? Отлично, блин, даже супергероям нравится собачий поп.
Так, вот такой вот, ну, как сказать, давайте вступать в бой. Конечно, жалко то, что Конан превратился в злодея, но мы будем думать, что будет дальше с Конаном. И нам сейчас нужно убить много собачек. Мы, наверное, за это не успеем, может быть, и успеем выполнить 17 таких вот собачек зомби. Но постараемся мы с вами, ребята. Так, я ускорил видео. Давайте дальше. Осталось чуть-чуть. И мы добили, ура! Забираем награду. И, наверное, на этом все. Я надеюсь, вам понравилось видео, мои дорогие друзья. Поставьте лайк, нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать мои видео. Подпишитесь на канал. С вами была Смайл. И всем пока.